Я вас попрошу, будь ласка, щоб ваша кошка більше мені під двері не гадила. У мене кошки нету. Постійно гадать, що ваша кошка мені під двері. Я вас предупредив. А то будемо ругатися. Пожалуйста, щоб вона не гадила. У мене кошек ніколи не було в житті. Уважаєма я вас попрошу. Какая сусідка? Щоб вона більше не гадила. Що ви такое? Я вас попросив. Я думаю, ви не почули. У мене кошки нету в житті. Я чоловік нормальний, на но ваша кошка мені нормальний. Пожалуйста. Мы просто бомба, а для бомбы у нас есть Рейнбет. Что вы хотите? Нажмите сюда. Зачем? Нажмите. Ну для чего? Ну просто так, нажмите. Я ничего не буду нажимать. Ну Это нажмите. Это уже, вы у меня втягиваете туда. Нет, попросите кого-то другого. Ну нажмите, пожалуйста. Я не буду нажимать, я вам сказала. Я не буду ничего нажимать. Вот я нажимать. опять нажимаю. Не, не, я не играю в эти игры. С вашей все. помощью. Обратитесь к кому-нибудь. Еще нажму одну. Видите, все удачно. Прекрасно. Я вас очень сильно прошу, пожалуйста, можно сделать так, чтобы ваша собака перестала гадать мне по двери? Что? Что, пожалуйста. что вы такое говорите? Какая квартира? Я вас прошу, будь так ласка. Какой, вы прекрасно какой? знаете, про что я кажу. Вот она постоянно так вот бре, на двери облокачивается и гадать мне. Да вы что, вы вы своем уме? Какой пароль от карточки у вас? Сейчас. Ты что, ну, мне просто интересно. Ага. На самом деле, деньги все пошли ко мне на карту. Да, сейчас. Если сейчас у меня не будет грошей на рахунку, то я тебе сделаю. Все нормально. Все нормально, я зачистил. Да. <laughs> да.